Михаил, привет. В продолжении нашего эфира я хотел бы у тебя поспрашивать про те средства с кибербезопасности, которые и предлагает компания Cisco для промышленных предприятий, потому что ты так и довольно скромно об этом и почти ничего не сказал, поэтому хочется тебя вот в отдельном интервью на эту тему помучить. Скажи, что вообще есть у компании в портфеле для этих задач? Илья, ты знаешь, я морально готовился к этому вопросу и впадал в тихий ужас, потому что, в принципе, это такой ответ на этот вопрос не очень подробный, но в состоянии занять часа 4. Я попытаюсь ответ немножко отструктурировать. Значит, первое, то, что у нас есть, и мы это обсуждали во время нашей беседы, то, что у нас есть готовые архитектуры, решения по обеспечению, вообще по построению промышленных предприятий и по обеспечению в них информационной безопасности и безопасности технологических сетей, которые мы прорабатывали вместе с нашими коллегами именно по отрасли автоматизации, я имею в виду там Rockwell, Honeywell и другие компании. То есть у нас есть готовые дизайны и архитектуры, готовые под внедрение, как я уже сказал, для разных типов отраслей. Это то, что они продают зачастую сами вендоры. Это именно архитектура. Она на самом деле не диктует выбор оборудования, она собирает наилучшие практики, но, естественно, там есть примеры совместной настройки, чтобы это было именно работающее, протестированное решение. А следующее, то, что у нас есть, это то, что у нас есть огромнейшее количество продуктов, которые специально сделаны в промышленном исполнении. Это и межсетевые экраны, включая межсетевые экраны нового поколения, и коммутаторы локальной сети, и маршрутизаторы, и беспроводные точки доступа. То есть фактически организация может полностью, предприятие может полностью внедрить себе, построить технологическую сеть на нашем оборудовании в индустриальном исполнении. Это как бы такой уровень. Первый. Следующий уровень, который у нас присутствует, все это оборудование, как это ни забавно, может являться датчиками системы мониторинга и анализа трафика технологической сети. То есть мы упоминали функции системы обнаружения вторжений, системы, обеспечивающих осведомленность о том, какое стоит оборудование, какие у них, у этого оборудования потоки данных. И у нас эти самые сенсоры, которые собирают эту информацию, могут, естественно, и как отдельные ставиться в том случае, если у заказчика, не дай бог, есть какая-то инфраструктура технологической сети, построенная не на нашем оборудовании, но это на самом деле часть операционной системы нашего оборудования, инфраструктурного оборудования. Причем забавно, мы тоже упоминали, что далеко не всегда при построении технологических сетей используется индустриальное оборудование. Да. И поэтому эти самые датчики у нас есть это и в обычном корпоративном оборудовании. Например, в семействе наших коммутаторов «Каталист». Я еще, к сожалению, не закончил. Я уже собрался тебе другие задавать. Нет, я же сказал, у меня надолго. Дальше после всего этого, после того, как мы внедрили такую самую систему мониторинга, которая включает в свой состав идентификацию узлов, идентификацию протоколов, она включает в себя обнаружение любых существующих, известных на данный момент угроз, в том числе с использованием информации, системы обнаружения, предотвращения вторжений, умеет выстраивать базовый профиль взаимодействия и отслеживать от него отклонения, чтобы контролировать атаки на логическом уровне, именно логического уже взаимодействия, а не просто какая-то там известная угроза, либо известная атака. А помимо этого, эта система, естественно, умеет интегрироваться. И помнишь ответ на вопрос, люди очень хорошо понимают, что такое периметровая безопасность. Или мы упоминали много раз слово сегментация. Да. Эта платформа называется CyberVision, я на всякий случай скажу название, она умеет интегрироваться и с нашей системой управления программной сегментации и микросегментации Identity Service Engine и умеет интегрироваться с нашими межсетевыми экранами нового поколения Firepower. То есть за счет этого, например, когда мы обнаружили какую-либо угрозу, мы ее можем заблокировать, при этом как на периметре технологической сети, так и на периметре, например, сети всей организации, либо в рамках внутренней инфраструктуры за счет управления профилем доступа, либо сегментацией. А CyberVision — это та компания, что вы купили, да? Мы купили какое-то время назад. Да, мы купили эту компанию, наверное, чуть больше года назад, и, как нам свойственно, в первую очередь сделали две интеграции. Непосредственно интеграцию технологического решения в наши инфраструктурные продукты, а во-вторых, естественно, интеграцию этого решения
решения в наши архитектуры, для того, чтобы заказчикам было удобнее внедрять вот такое полнофункциональное решение. Смотри, вот как я понял, я сейчас попытаюсь и суммировать то, что ты сказал. Если у меня, допустим, есть какая-то и промышленная структура, в которой уже стоит оборудование Cisco, например, да, вот так совпало, да, но это идеальный вариант. Есть там промышленные коммутаторы стоят, да, там может быть еще какое-то оборудование, то купив и CyberVision как некую платформу для мониторинга, да, того, что у меня происходит, я уже смогу работать с теми датчиками, которые у меня в сети уже как бы есть, с которыми выступает оборудование Cisco, и анализировать все, что у меня происходит, верно? Так и есть. А если вдруг все-таки стоит не наше оборудование, то в этом случае у нас есть так называемые концентраторы для индустриальных сетей. Это то устройство, которое мы можем подключить на несколько портов с копией трафика от того инфраструктурного оборудования, которое уже установлено, все равно собрать на себя копию трафика и, собственно, все равно анализировать это с помощью CyberVision. То есть таким образом это может внедряться и на наши, и на не наши инфраструктуры. А что касается, вот опять-таки, на эфире очень много мы на это потратили времени, и так даже был такой определенный накал, нужно ли защищать конечные устройства, в том числе там и контроллеры, и нужно ли там в том числе внедрять активные меры защиты. Вот какова позиция компании Cisco? Значит, позиция компании Cisco следующая, что первое, надо включать голову и понимать, что защищать, что не защищать. Если по модели безопасности заказчика, по его требованиям, надо защищать оконечные узлы, на которые надо установить можно установить какое-либо защитное программное обеспечение, то у нас есть решение, которое носит название Advanced Malware Protection, которое вы будете подробно обсуждать на сессии по системам EDR. Оно позволяет сделать очень важную вещь. Оно позволяет сделать инвентаризацию приложений и процессов на тех рабочих устройствах, которые мы защищаем. То есть, опять же, повысить уровень осведомленности, а потом в случае необходимости сделать и так называемый whitelisting, то бишь, по сути дела, определить, какие приложения и процессы являются легитимными и должны работать, какие являются нелегитимными и должны быть, например, заблокированы, либо должно быть заблокировано их взаимодействие с сетью. То есть здесь, опять же, мы, как это принято, двигаемся от режима мониторинга выявления необходимых процессов, но дальше мы имеем возможность сделать enforcement. И я тут хотел бы еще тоже украсть парочку минут и сказать о том, что обычно все вот эти вот данные, которые мы собираем, они собираются в центре обработки данных на специализированных серверах, где эти данные копятся и обрабатываются системами вышестоящего уровня. И также, естественно, у нас есть средства мониторинга безопасности и управления безопасностью вот этих вот самых серверов вышестоящего уровня, которые тоже, например, позволяют выделить на них те процессы, которые связаны непосредственно с взаимодействием с тем управлением производством и которые нужны, например, для отдачи информации наверх, и проверять целостность и легитимность этих процессов, чтобы быть уверенными, что они не подменены. Ну, а, например, остальные процессы, которые не являются нужными для процесса производства, блокировать. В ходе эфира ты говорил про важность использования коллективного разума, если так можно сказать, об угрозах, да, вот той аналитики, которые в том числе в случае Cisco мы получаем от подразделения Talos, да, это на самом деле, как я понимаю, там огромные массивы данных. Вот здесь как это используется и используется ли? Значит, смотри, то есть на самом деле понятно, что система может работать и независимо в изолированной среде, если такая потребность заказчика, но если такой потребности нет, то в этом случае, да, мы можем добавлять аналитику от Talos о внешних угрозах, внешних нелегитимных ресурсах, там, новых методах проникновения и так далее. И эта информация тоже будет учитываться и идентифицироваться с тем, чтобы мы могли оперативно отреагировать, если
пришли, появились какие-либо внешние угрозы. Но есть еще вот один важный аспект, который, о котором тоже хотел бы сказать в ответ на это. Наша система Cyber Vision умеет делиться информацией с любыми внешними системами, начиная от систем мониторинга информационной безопасности, либо СОКа, Да. и заканчивая, например, облачной платформой управления IoT-устройствами компании Microsoft. Я как раз хотел об этом спросить, то есть, что возможно ли все это извернуть что в облако и анализировать, что, допустим, там, в случае, там, я думаю, и глобальных крупных компаний, это что весьма себе там актуальная задача. Особенно на американском рынке. Да. Да, мы имеем возможность, и эта интеграция уже есть и работает, отдавать это во внешние эту собранную информацию и информацию об угрозах и атаках отдавать во внешние IoT-облака. НЦКЦИ, да? Так? Теоретически Да. мы имеем возможность. Можно отдать туда? Можно вообще без проблем, потому что мы принципиально занимаем позицию, что у нас ко всем продуктам весь функционал доступен через полностью документированные API. Да. И сейчас кучу тренингов проводим именно как программировать наши продукты по информационной безопасности. Поэтому отдать можно, в согласованном режиме, да, мы можем отдавать такую информацию. Да. Хорошо. Я думаю, что это что очень познавательно будет всем послушать. Я для себя, признаюсь, узнал тоже, что много нового. Я, например, про Cyber Vision там очень мельком что-то слышал. Так что большое спасибо тебе за это небольшое интервью и удачи в продвижении этих таких топовых технологий на российском рынке. Спасибо большое. Да.